Прибыл наш корабль. Сейчас поплывем, поплаваем, походим по морю. Сосисек купили? Да. Давай, боцман. Поехали. О, поплыли, Макс. Давай туда вот это, да? Нас не надо. Или туда на это. Ну не надо нас, пожалуйста, нас куда-нибудь где красиво. Зачем? Нам надо. О, на, смотри, Макс. Да. Классно. Нас тут не зальет. Тут поймалась. Селедка. Селедка. Будем туристу катать. Ну, поплыли. Вон там, большая, видишь? Вон там. Ой, а Вот там мы были. да, я вижу, Да. я вижу Теперь эту плывем туда. палатку синюю, в Да. которой мы были. Да. О, проплываем мимо Большака. И едем на Русское море. Вот раз пешком ходили, теперь по морю идем. Что, сегодня рыбалочка не задалась? Не очень. Рыба спит, выходные праздничные. А что, можно попробовать? Бензин закончился уже. Там папа будет заливать. Есть? А что? На весла теперь. Да, тебе на весла. Чего стоим? Попробуем половить. Вот, все, завелась, едем дальше. Продолжаем маршрут. Там уже у нас лесная сказка. И Большак проехали. Ого, сколько медуз. А медуз сколько? Не знаю, не видно. Ну там медузы. Да, прямо целый дождь. Наверное, будет шторм. Раз. Там идет катать. Начинаем нуаны. О, вот мы проезжаем. Это у нас Агрия. Вот там мыс Агрия. Так, скоро будем проезжать 6-ю дачу. Так, проезжаем 6-ю дачу. Это вот дикий пляж, куда мы ходим летом все время на море. А почему мы здесь на пикнике? Что? Сегодня лето? Нет, сегодня не лето, сегодня зима. Но погода сегодня как летом почти. А там вот яхта, сейнер и пограничный корабль. Медузы. Медуза, мы с тобой, друзья. Интересно, что Сколько эти люди много. делают на нашей стороне? Ну что, гуляют люди. Гуляют, погода хорошая. Продолжаем наше путешествие. Смотрим. Так, вот мы приближаемся уже к Русскому морю. С берега. Видно уже дамбы их. Да? Так. Заезжаем в акваторию. Это те же штуки, которые ты мне говорила, мама? Да. Заходим в Русское море с моря.
посмотрим, что тут еще у нас интересного. Объедем всю землю. Да. Путешественники. Мгм. Мы сможем тогда найти соседа. Мы сможем сделать потом. Такая карточка. Там еще и непонятно, где заходить безопасно. Где? Вот он. Вон буёк стоит крайне. Сегодня, видишь, даже экскаватор там работает. КамАЗы ездят. Готовятся уже к сезону. Видишь, оттуда берега. Да, вот с моря как раз видно дворцы олигарховские. Хорошо же. Сюда мы... Всем так жить. Да, это мы заезжаем на пляж Орбита. Да, Орбитовский пляж. Это пансионат Орбита. И вот его пляжная зона вот здесь. Народу вот на пляже, смотри сколько. Вон Так. вот тут вставать и ловить. Давайте, ловите. Ну да. Прям перед рыбаками встали, такие ведро натягали. Перед рыбаками прям на лодке встали, ведро натягали и уехали. А вот сколько рыбаков там на пирсе. Мест нету. Повернуться некуда. Тут просто на лодке можно на якоре. Надо якорь два, наверное. Зачем два? Один хорошо. О, сколько рыбаков. Много. Так, горизонтовский пляж сейчас будет проезжать. На драчку мы рядом с ним были, а вообще? Ты снимал? Ну да. Вот еще рыбаки сидят в лодке. Привет! Привет! У них белая лодка. Рыба есть? Нету, да? А, чё-то сегодня день безрыбный. Мин. Кофе в лодке Да. подают. Вот только Да. подъехал в ресторан. Кофе, да. Это Где? А он на горе. Вот это заброшенный? Достроили. Это для советского министерства раньше строили. Не достроили. И не достроили. Союз же развалился, а оно тоже стоит недостроено. Чудесное кофе. Будешь? Преследуем яхту. Но, наверное, мы ее не догоним. Она слишком далеко. У нас конец нашего маршрута. Вон там. Белая. Поворачиваем. Да, мы туда Вот уже туда и поворачиваем. Все уже. Едем на берег. А вот это верхушка горы Сигнал. А вон там видна Новомихайловка. Наверное, не видно будет. Птиц очень много. Наверное, шторм.
Совершаем большак на обратном пути. Садись. Так, идем Еще к включи. берегу. Пришвартовываемся. Я не хочу, чтобы сильно. Заканчивается наше водяное морское путешествие. Да? Причал. Отдать швартовый.